У меня их было очень много, поскольку приходилось очень много путешествовать. И, а, они были, это еще было в Советском Союзе, совершенно другая была система, социальная система совершенно другая была. К сожалению, после развала союза очень многое также и в нашей независимой Украине изменилось. А, к сожалению, материальная сторона стала в обществе доминировать на социальной. И мы понимаем сегодня, насколько социальная сторона очень важна. Поэтому я поблагодарил еще раз семью э, Рацина за эту социальную ответственность, которую он взял на себя, подал заявку, он, заботился не только лишь о себе э, и о своей семье, но также о семьях и о родителях и о детях, которые присутствуют сегодня здесь. И здесь присутствует довольно много людей. Э, поэтому я еще раз от всех поблагодарил Рацина. И это хороший пример для подражания. Для подражания, чтобы другие семьи точно так же э, э, думали и э, Делаем, соответственно, свои поступки социально ответственно, не только лишь материально но и социально. Владимир, а что главное нужно изменить в стране, на ваше мнение, чтобы молодежь больше интересовалась спортом? Нужно изменить всю систему, потому что я понимаю, что эта детская площадка может изменить э, что-то или дать возможность заниматься хотя бы э, спортом или активным способом жизни, а не наркотиками и алкоголем как я уже сказал, полагаясь на социологию и на данные. И я уверен в том, что это можно решить только лишь одним ключом, практически, Чтобы изменить социальную сферу в Украине, в нашей стране, не только лишь здесь, в этом дворе, нужно действовать, конечно же, глобально. Вот уже совершенно другая отрасль. И без политики, конечно, очень тяжело очень тяжело в нашем молодом украинском обществе а, без а, правильного политического видения нашей страны, как она должна развиваться, а, в какой стране будут жить также наши дети, или сегодняшние дети, или дети будущие. Поэтому я рад тому, что благотворительность в Украине стала более популярнее, чем она была раньше. И, конечно же, фонд «Братья Кличко» — это не один единственный фонд, а, который действует, существует и работает в Украине, но этого все равно мало. Этого мало, всю страну, если совместить все фонды, не охватишь. Поэтому, конечно же, только лишь политическим ключом можно изменить, изменить будущее наших детей, которых будет возможность заниматься не только лишь спортом, но и также образованием. Я, если, если уже мы говорим о будущем и о настоящем, я, честно говоря, очень огорчен теми данными, что в возрасте до 35 лет 6 миллионов украинцев иммигранты. Это означает, что они не находятся в стране. И более 50% украинцев хотят уехать из, из этого государства. Для Закарпатия это очень актуально, я, более. Для Закарпатия это очень актуально, это актуально по всей стране. Поэтому эти данные очень огорчают меня. И я уверен в том, что эта страна заслуживает много лучшей жизни, по настоящим европейским стандартам. Не только лишь географически находиться в Европе, но и также социально должны быть, находиться в Европе. Поэтому еще раз подчеркну то, что для изменения, для изменения социальной системы в стране одного лишь фонда или фондов вообще благотворительных очень мало. Не мало, а не хватит, поэтому лишь только политический инструмент поможет изменить.